Дорогие друзья, с вами Костя, и сегодня я играю в игру под названием Тафик Райсер. В каком-то видео я играл в игру под названием Тафик Райсер на машинах, а здесь на мотоциклах. У меня есть уже скутер и мотоцикл. Сейчас покатаюсь пока на скутере. Так, до аварии. Загрузка. Скутер у меня разгоняется под 101. Это не так уж и много. И здесь вообще какое-то управление неудобное. Я вырезался. Так, мне дали 204 рубля. Заново. На мотоциклах лучше играть, чем на машинах. На мотоциклах прямо от первого лица. Вырезался. Сейчас поменяем мотоцикл. Вот такой кроссовый. Так далее. У меня пока 11 426 рублей. Я коплю на один мотоцикл. Вот на кроссовом мотоцикле управление такое получше. Здесь так же, как на машинах, можно сигналить. Ой, нафига я туда поехал. Так. Ой, кстати, этот мотоцикл уже могу купить. А этот не могу. Ну, хотя бы на этом поездию. Кроссовый мотоцикл под 128, а скутер под 101. Поскольку же этот мотоцикл разгоняется? Он как-то долго разгоняется. Все быстро разгоняется. Так. 128, 130. 142. Короче. И на этом мотоцикле легко врезаться. Ой, простите. Так, домой. Далее. Сейчас повыполняю миссии. Так, во время дойдите до финиша. Угу, понял. Так.
Наверное, я успею дойти до финиша. Да, успею. Я успел. Мне дали 1465 рублей. Так, следующее задание. Загрузка. Так. Обгоните 10 авто за 40 сек. О, уже время идет. Офигеть. Один, два, три, 4, 5. Врезался. Давай. Нет, не успею. Не успел. Ну что ж, не надо было врезаться. Какое-то время рано идет, нечестно. Еще даже машины не появились, и она уже идет. 1, 2, 3, 4. Нет, все. Да. Нет, не успею. Да. Шестой уровень. Окей. Ну что ж, дорогие друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Пока-пока.